450 метров, середина 450, конец 550, сплошная на 60. На 1300 футов, когда выполняю полет по коробочке левым. Агент 37, вас понял, на левом сохраняйте 1300 метров, работать на винах подход 122 до 15. Понял, 1300 футов. Слева? Прямо. Пока до полосы, все, идем. Номерной саппорт, еще раз здравствуйте, автомобиль 107, выполняю полет на высоте 1300 футов, следую с посадочным курсом. После пролета ВВП левым, по коробочке. 440, боковое 1, радиальная 16, курс 215, заход юг на полосу 24, разрешен. 440, курс 215, заход разрешен. Архангельский 37, Ленмар, подход опознанный, вас поняла. Набирайте 1300 футов и рассчитывайте схему ипподром. Схема ипподром левым, 1300 футов, все понял, Процедура в условиях ограниченной видимости. Проверьте ваш меню. Погода. Ветер в земле тихо. Круг 10 градусов 1, видимость 300. Дальность видимости на ВВП. Зона приземления 450. Середина 450. Конец 550. Замерзающий туман. Значительная 60. Температура минус 18. Точка росы минус 19. Юнити 9, 9, 8. Гектопаскаль 7, 4, 8 миллиметров. При существенных изменениях сообщите получение КИО на 101. Информация КИО 10, 33. Заход КИО ВВП 24. Покрыто изморозью. Местами покрыто уплотненным снегом 5 миллиметров. Расчетное сцепление между 3 и 8. Эшелон перехода 60. Действует процедура в условиях ограниченной видимости. Проверьте ваш меню. Погода. Ветер в земле тихо. Круг 10 градусов 1. Видимость 300. Дальность видимости на ВВП. Зона приземления 450. Середина 450. Конец. Автобус 307 напрямую, автобус увидит, посадка туда. Агент 37, вас понял, ветер в земле 180, 101, ВПП 24, посадку разрешаю. 24 посадки решили, автобус 307. 1000 stabilized, no flex. Eight. Еще автоматики. Check. Position OK. Target speed. 500. Final flight 30. Clear to land. All landing lights on. Чуть-чуть еще. Slightly below. 300. Approaching minimums. Continue. Полоса по курсу. Садимся. Minimums. 200. Скорость поприберем немножко. Окей. 46, 45 рублей. Чуть-чуть вот так. 50. 40. 30. 20. Target speed. 10. Придержи, тут снижается. Вот. Speed brake up. Reversal. Drop. Вот опять. Speed 90. 80. 70. Manual brake. Держи на тормозах. Она инея покрыта. 50.
45, 30. Вот так. Май контроль. Ну как контроль? Вот уже по прямой. Да. Автоленди просижен. Архангельск 307, вышка в конец полосы, Богелатор 54. C5 тяжело. Lights off, вот эти лишние. Архангельск 307 по 4, право на РТ-5, перрон, стоянка по голове встречающего. Turn into the right. Wow. Собака или лиса такая черная? А, справа-то? Да, вот это По, этому, по движению так собака, да. Lights off. Собака. Left, блядь, turning to the left. Parking brake set. Ready, shutdown. Включай. Shutdown procedure.